Ути, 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 ути. Прикормленные ути. Да, это точно. Так, все, Лада пошла вплавь. Знакомиться. С кем знакомиться? С уточками. Привет, уточки. А еще хлеба есть? Еще хлеба есть? Печенье. Печенье? Да. Там рядышком. Где там рядышком? Ну все. Ладно, утки уплыли. Хорошие не утки. Очень чисто. Даже совсем как-то не чисто будет озеро. Не знаю, их можно погладить или нет? Ну еще там целая стая плывет. Где? Вон далеко. Белка, белка. Там три, что ли, да? Ну, здесь еще белку не дам. Лада, вот что ты там нашла? Вылезай, платьице намокло. Лада исследовала это озеро грязное. Туда побросали грязь какую-то. Банки. Неприятно. Еще? Да. Новое прибытие. Но вы опоздали. Эти два товарища уже съели целую булку. Плыву, да. Там в Фелпс-парке мы белок собрали, а здесь уток. Да, да, да. Уверен, что мы их кормим? Сюда тоже приплыли три. Все желтыми клювиками. Да. А они к нам не плывут, потому что у нас нету хлеба. Ну, здесь, конечно, такие прикольные. Только они с зелеными головами, а другие с черными. Да? Да. Две зеленые и другие черные. Ладно, не ходи, водичка грязная. Хорошие уточки. Не хотелось бы сюда ездить всегда. Хотелось бы? Да. Да, только далековато. И надо в будни. Зато хотела бы не белочек, а уточек. О, плывает. Ну, он мне вот так лапками отталкивается. Не ходи, водичка грязная. Лада, а Лада? Я понимаю, что хочется потрогать. И мне хочется потрогать. И мне тоже. Но они же не дадутся, они же все равно уплывут. Они плавают, смотри, как хорошо, ножками назад. Раз-раз гребут, как Лада в бассейне, да? Лада тоже в бассейне плавает ножками. Раз-раз-раз. И поплыла. И уплыла. Также уточки. Лада. Лада, непослушная Лада, ну-ка иди сюда. Я могу их уточек догнать. Сегодня жаркий день. Не знаю, 28-30. Водичка. Нормально. Лада, скажи пока уточкам, а сюда мне, на камеру скажи пока. Мне сюда, Ладушка. Папа. Ну ладно, пока, уточки. Приплывайте еще. Когда мы будем с хлебом.